Скажите, пожалуйста, в чем, в чем вас обвинили? Меня обвинили в убийстве человека. Человека, на тот момент без вести пропавшего, которого в розыск подавали объявлениями в газетах. Одного, да? Да, одного человека. Значит, которого не могли найти. Я не знаю, искал его кто-то, не искал, но якобы его нет. Для обвинений в убийстве, насколько я знаю, понимаю, за столько лет нахождения в этих стенах, значит, должен существовать самое первое на первое, само событие преступления, сам факт, сам убитый человек. Вот. Если есть убитый человек, должны быть какие-то доказательства, что убил его я. Вот. Или кто-то, кто-либо, кто, без разницы, Вот, если его обвиняют в этом. Значит, нету ничего, ни э, события преступления, ни убитых нету. Значит, ни, ни, никаких данных э, судебно-медицинской экспертизы по убийству вот этого человека. Не показаний, значит, э, все обвинение э, э, базируется на э, показаниях, показаниях одного человека, хронического алкоголика, значит, стоявшего на учете в наркологическом диспансере, значит, и впоследствии умершего от заболевания хронического алкоголизма. После событий 24 февраля мы жили в ожидании, находясь в СИЗО. Наше ожидание заключалось в том, что мы надеялись, что нас вывезут на подконтрольную территорию, украинскую территорию подконтрольную, то есть подальше от линии фронта. Линия была уже, она как бы линия граничилась рекой Днепр. На левобережье уже полностью были расшисты, а на правом берегу, где находится город Херсон и территория СИЗО, там еще велись какие-то боевые действия. Но при всем при этом э, в СИЗО работали на то время э, люди, то есть администрация проукраинская, администрация, которая была в мирное время. И они, они находились и работали до 11 мая 2022 года. Значит, зашли и э, начали слышны э, быть на территории СИЗО автоматные очереди, выстрелы, взрывы светошумовых гранат. Несколько гранат было взорвано в коридоре. Причем отношение было самое агрессивное по отношению к заключенным. Вот эти автоматчики часто заходили в камеры, начинали словесные издевательства, унижения. Кто, если начинал с ними переговариваться или высказывать недовольство вот их поведением, они выводили в коридор и жестоко избивали. Вот это в самых первых дней, как расисты начали заходить на СИЗО. на прогулку, с, начиная с сентября месяца, начали выводить таким образом что многие максимально отказывались, максимально многие, выходить на прогулку. Значит, эти прогулки сопровождались побоями, издевательствами, избиениями, очень жестокими избиениями. Ну, естественно, и, и такими моральными, психологическими унижениями, такими ну, как можно сказать, вот ведут, значит, в наручниках, задирают, значит, избивают 5-6 человек, веселые, довольные, рыгочат, отбивают ноги. Вот мне ноги так отбили, что у меня раны начали гноиться. И при этом, при всем, они им было очень весело, вот, и каждый старается оскорбить, унизить, заматерить. Ну, вот такое отношение к нам было на СИЗО. Они заходили, отбирали, Лекарственные препараты, даже у хронически больных. Вот, вот у меня это заболевание после инфаркта, заболевание сердечно-сосудистой системы, и я нуждаюсь в постоянном потреблении каких-то, вот по назначению врача, препаратов. Терапия мне нужна постоянная. Вот. При виде этих препаратов, которые во время войны затягивались с неимоверным трудом с максимальным, это настолько была нервомотка и, в общем, очень сложно. Они забирали эти препараты себе. Они отбирали у Зеков последние сигареты, даже на конфеты, на, на коробку конфет могли позариться Что мне о них говорить, вот для того, чтобы характеризовать, кто это такие, какие это уроды их понабирали, коллаборантские. Они даже забирали поношенные футболки, трусы, носки, у Зеков. Ну, понятно, что новые когда-то, да, что-то смотришь, что того нету, то того. Но ну, когда они ношеные стали забирать, конечно, это мы были шокированы. По телефонной связи, значит, через соцсети, значит, мы использовали эту возможность практически, вот у нас в камере на то время сидело 4 человека. Мы, значит, в письменном виде написали заявление, чтобы нас призвали в ряды ВСУ. Значит, потом значит, отправили на электронную почту Министерства юстиции такое послание от четырех человек. Депутатам отправили. Еще было до, до... Это было в первые дни войны. Я имею в виду, когда был вы находились в оккупации? Когда, ну, это практически да. Это, это уже был период, когда вот, вот, они, расисты, только зашли в город, и вот это как бы процесс оккупации шел города. Скажите, пожалуйста, вы э, находились на момент э, військового э, конфликта, конфликту, вы пребывали в... в... СИЗО. В СИЗО. Да, Херсон. в городе Херсона. Херсон. Да. да. Получается, 11.05.2022 э, как их там назвать, свин***, я, ор***, сумасшедшие, пришли, зашли на СИЗО после обеда, заходя в СИЗО, они сразу застрелили, они шли с к... один сопровождающих под окнами, шум кричал там матами в пол лицом. Человек, который ходил по камере, он этого либо не услышал, но не знаю по какой причине, относительно он был недалеко от меня в соседней камере, можно сказать, только на первом, даже если я на втором отбывал, то он на первом был, но это все слышно было, потому что он рядом и либо проигнорировал. Я этих моментов не знаю. Они просто выстрелили ему в голову, да и все. И вот так в хате его и положили. Потом зашли, когда в корпус, начали бросать гранаты, кидать, закидывать гранатами. Ну и потом забегать уже в камеры, и уже потом наносить удары, конечно, калашами. Кричать, что здесь Россия, здесь не Украина и все остальное. 11 мая, коли зайшли окупанти, вони по проходили по всім камерам і знущалися над засудженими, шукали тих засуджених, які знаходяться в СІЗО по 115-й, 121-й насильники. І в перший день вони нашу камеру не змогли відкрити, тому що наша камера мала електричний замок. І на наступний день, коли вони зайшли, вони нас положили. Лицем в пол відкрили камеру, зайшли і почали бити ногами, прикладами, грязною обув'ю ставати на лице. Це продовжалося з 11 мая, більше ніж три тижні. Зайшли російські два солдати. Говорили более спокойно, до того, как заходили другие. Эти были такие спокойные, не интересовались, за что сидим, по какой статье, кого убили. Ну, диалог произошел ну, без всяких там каких-то моральных или физических воздействий. Буквально это было в обед, когда раздавали обед. После этого буквально через полчаса открылась камера, нас положили, опять же, лицом в пол зашли человек пять с оружием. Меня поставили на колени, поставил автомат к голове, передернул затвор и сказал, что, я маньяк, что я насильник и что меня сейчас убьют. В камере находился, находилось еще двое человек, которые видели, как это происходило. Потом меня подняли с колен, за, поставили в такое место, где между стенкой и кроватью где можно было плохо развернуться, и начали бить по ребрам, кулаками. Били за то, что мы просто украинцы. За то, что мы не хотели получать их паспорта. Нас просто бросили там. Одного ну, ну, э, хлопца убили прям в камере. Других, э, ну, может, они были заслуженными, может, они были патриотами, но их водили там в, раз, в здание разобранное. Ну, их туда ведут, я с окна это вижу, их там стреляют, и, ну там автоматные очереди назад идут и смеются, назад эти люди не возвращаются, то есть ну, там происходило там, там за каждое лишнее слово, а если еще там такие бывало, бывали случаи, потому что я разговариваю на украинском и на русском как заходят, там проверку сделали, и уходят и говорят, до свидания. Ну, я, бывало, таким говорил до побашения. После чего они возвращались и начинали опять бить. Из-за того, что я говорил на украинском языке. С осужденными мы были. Если осужденного убили, убили из-за того, что он просто не выполнил команду лечь на пол. Его это, ну, это его застрелили. А по своим новостям они показывали, что этот человек, но ну, еще и некоторые, там, которые подтверждали, что он полез в побег. Никакого побега не было. Это все было на нашем корпусе. Его просто застрелили в камере. И он сутки пролежал с теми осужденными, которые с ним сидели. Обидно то, что нас просто там бросили. Мы тоже люди. Мы писали, тем более мы писали заявление о том, чтобы нас взяли м -м, воевать за Украину. И писали не один раз. И слава Богу, что наши заявления не попали в руки оккупанта. Потому что писали в письменном виде, отдавали начальнику СИЗО туда, который был у Гуряков. Я не знаю, как просто чудо, что они не попали до орков. Если бы попали до русского солдата, я вообще не представляю, что с нами было бы. Но некоторые осужденные там, помогали, там, как-то собирали информацию. Там, некоторые там, сотрудники с администрации приходили, говорили, что ну, вот, мы знаем, где находятся русские солдаты, просто мы не можем, потому что нас там проверяют телефоны, там, обыскивают, там, допрашивают, но они не могли. Они просто проходили, говорили осужденным, потому что знали, что у осужденных есть телефоны. И осужденные каждый по своему каналу там, сообщал, где находятся русские. Так как у меня на телефоне содержалась информация, что я там э, описывал, где находятся русские солдат, что происходит в СИЗО. Я побоялся о том что они могут эту информацию следить, я свой телефон поломал и выбросил в туалет. Конечно, у них нет законодательства. У них, естественно, трудно, это очень тяжело, психологически. Вот для них и человека, да, и я заключенный, я ничего ж против не имею. Ну, то есть есть, да, нам свои права, есть свои нормы. То есть как бы давайте будем их продерживать, У них этого нет. Вот, для них вообще человек это не, ничтожество, хуже собаки. Я не знаю, как бы сейчас. Чего вы исходлые? Естественно, был 96 и стал 78. Тут уже в Николаеве сложился. сважился относительно нас. Когда, конечно, после этого всего, приехавший сюда, в Николаев, СИЗО, увидевший тут администрацию, ну, оно услышалось, что оно тепло, и ты на правовой стороне, где есть законодательство. Ну, вот, но ну, оно слышно, потому что оно легче стало. То есть уважение, там, отношения и все остальное. То есть ну, оно слышно сразу стало. А там, там ну, Значит, и мы услышали, как начали щелкать замки и открываться камеры. Вот. Значит, мы напряглись и начали понимать, что происходит что-то такое неординарное, не совсем обычное. Значит, где-то спустя Две-три минуты, защелкали, начали щелкать замки вот нашей камеры, в которой мы сидели, открылась дверь, значит, мы увидели поток заключенных, который выходил со всех камер в коридор. И нам с коридора там заключенные, которые двери открывали, говорят, так, все выходят, давайте выходите, значит, выход в город свободен. Мы спросили так вкратце, а шо, что происходит? Значит, коллаборантская администрация узнала, что штурмовики ВСУ уже зашли в город, подбежали к камерам, где сидели их, как бы, единомышленники из заключенных. Вот, значит, открыли их, кинули им ключи. Вот, и сказали, делайте, что хотите, а мы побежали. Что говорит, мы убегаем, мы покидаем город. Значит, вот эти заключенные, как бы ответчики, решили, приняли решение открывать все камеры вот, и выпускать заключенных. Я выходил там, смотрите, при выходе из тюрьмы есть парк. Вот. Я выходил в парк, вот, там э, парк славы, вот, С... обозревал вот эту свободу не через решетку, да, ну, заходил обратно в СИЗО. Сколько дней это продолжалось? Это продолжалось э, больше двух суток. Значит, значит э, э, Спустя более двух суток на СИЗО зашли украинские штурмовики. Вот, они такие очень хлесткие ребята, такие э, очень внушительного вида, да, они же прошлись по территории СИЗО, убедили, это самые первые. Значит, убедились, что нету россиян, потому что там остатки где-то там на острове, там еще потом перестрелки были, то есть... Русские, которые своих не бросают, некоторых оставили прикрывать их и забыли о них. Вот. Ну, убедились, что на СИЗО никого нету. Вот первые, значит, я сейчас вам скажу. К вечеру, к вечеру 13 числа они зашли, посмотрели и уехали. Вот прошлись где-то около часа, убедились, что нету ни, ни, никого э, с бояк российских. И поехали по своим делам. У вас в это время все был вольный доступ, выход, вход? Абсолютно свободный выход, вход. То есть вы днем выходили на. Не бывало так. Выходил, заходил. А что вы кушали в эти Значит, ну какие-то такие скудные у нас были такие запасы, но при всем при этом, значит, волонтеры заходили на территорию СИЗО. То есть к воротам подходили, заходили на территорию, вот подходили к поляне, где мы находились, костер у нас горел, мы кушать готовили. Значит, волонтеры приносили нам кушать, консервы приносили, хлеб давали. Скажите, пожалуйста, сколько было в СИЗО людей в, на момент, когда уже пришли в Украинство? Ну, по разным разговорам, где-то примерно 457 или 487 человек. Скажите, пожалуйста, после того, как открыли камеры, открыли ворота СИЗО, сколько осталось людей, которые не убежали? 10 человек. Скажите, пожалуйста, почему лично вы не убежали и не скрылись, и, и, и была ли вообще у вас возможность убежать? Да, была возможность убежать, и у меня даже был на руках паспорт. У меня живет брат в Ростове. Ну, мы очень не разговариваем. Но я думаю, если бы я перебрался бы на ту сторону, он бы меня принял. Я не перебрался, потому что я гражданин Украины, я здесь народился, я люблю свою страну, как бы она ко мне плохо не относилась. меня здесь есть тетя, которая похоронила маму. Единственное, что я хотел к ней, ну я думаю, ну. О том, что я подумал, что если я поеду к тете, это воспримут как побег. Я подходил и к солдатам, обращался о том, что я такой-то такой-то. Нахожусь на пожизненном я из СИЗО. Все камеры были открыты. Я вышел на улицу, потому что я думал, что это такое же самое, что и 11 мая. Я вышел, был в парку. Когда я увидел украинского солдата, я подошел к ним и сказал, что я такой-то такой-то находился там-то и там-то, что ну, вот, заберите меня, отвезите куда-то. Ну, что мне сказали, ну, пока мне сейчас не до вас, у нас тут куча работы, и, либо оставайся здесь в парке, либо иди назад в СИЗО. Я пошел назад в СИЗО. Вы, вы до довечного позбавления воли. Да. Mm -hmm. Вы mm -hmm. мали возможность пойти на волю, да. Mm -hmm. mm -hmm. У меня жена в городе живет, в Херсоне. Десь, десь куда кудись. Але, але у вас была такая, сколько людей взагалі вышло на волю? Ну, где-то 460 человек. На сизу содержалось около четыреста 460 человек приблизительно. И они все пошли на войну? Да. А вы залишились? Нет, я тоже. Я вышел в СИЗО, я пошел до ЗСУ. Так как я знал в телеграме, что наши ЗСУ подошли до Даревского моста. Я пришел до ЗСУ, Прибравши до ЗСУ, я им сказал, откуда я, кто я. Ну что они мне сказали, мы не следователи, мы не прокуратура, ты как-то нам вообще фиолетовый. Я говорю, не, я к вам пришел не для того, чтобы вы меня отсюда отправляли, а для того, что я боялся в городе остаться. Почему боялся? Потому что он будет большая масса заключенных вышла, ну начнется хаос, и это правда. Я Не я совершал это преступление, либо еще чего-то, но это будет очень трудно. Учитывая, что я не знаю, что там русские натворили. Вот и все. То есть я добровольно, я не жалею ни о чем. Я в на то, что у меня все такое получится, то, что я хочу по вновь открывшим. Вот у меня единственная надежда. То есть вы считаете, что вы не виноваты? И вы хотите, чтобы украинский суд... Ну, переглянул, пересмотрел это дело. Все-таки, ну, там я же говорил сколько раз, полиграф, все пройти, довести, что действительно... Ну пусть даже я виноват в скрытии, я же не буду отказаться. отказываться. Да, я покрыл брата, да, мне было жалко. Ну все, но ну, не больше. А, так нас в ЗСУ потом там а, в ЗСУ позвонили через неделю, получается. Ну да, с 16 22 где-то ЗСУ позвонил комбат а, в полицию. И с полиции приехал один человек. И солдатским кразом нас привезли на СИЗО. Вот и все. Мы зашли там руководство старое, ну старое поставалось раньше, их, ну, я их знаю довольно очень хорошо, просто что звания или должности подавали совсем другие. А сколько дней вы были на воле? Пять дней или 6. То -то за эти пять дней у вас не было mm -hmm. Мне вообще понравилось в ЗСУ. Да вообще классно по-своему. Там вообще люди мирные, вообще классно было. Там то дров подрубаешь, что там поубираешь, что там еще чего-то поможешь. Вообще такая ну, спокойная адекватная жизнь себе вообще. Ну меня это устроило вполне возможно тикать, ну смысл. У меня жена с Херсона. У меня в Херсоне живет жена. Я мог бы, когда вышел, я даже домой не пошел. Я не пошел ни к жене, ни к дочке, ни к кому. Я пошел до ЗСУ. Для меня это самый лучший вариант. Почему был лучший? Потому что я понимал, если я останусь в городе, не дай бог, что-то в районе произойдет, всчитывать, какой контингент вышел. Ну. Мне потом придется очень... Я тут не могу ничего сделать, а зато мне вообще, я не знаю, как будет потом разговаривать и, и что мне потом делать. То есть, мне это искушение свободы, она, ну, хороша, но не такой ценой она должна быть. Когда ты вышел, у тебя есть документы, ты начинаешь жить сначала и начинаешь человеческую жизнь, а не будешь жить, что бомж или еще куда-то бежать, ховаться. Зачем? Мне бы хотелось бы еще, чтобы наказали тех людей, которые перешли на сторону окупанта, это, я их так пофамильно не знаю, потому что ну, они сотрудники всячески скрывали, там даже свои имена. Те люди, которые еще были при, при Украине и работали, такой у нас был Александр Банчик, который перешел на русскую сторону, Ростик, Юра, но эти люди, которые перешли на сторону оккупанта, так они сильнее били, чем оккупанты. Ну и, и я думаю, их нужно наказать именно до пожизненно, потому что ну, они издевались там над людьми. Устраивали, забирали вещи, ну, поношенные футболки, извините за выражение, поношенные трусы, планшеты, телефоны, которые покупали мне родственники которые не доедали, работали, отлаживали эти деньги, покупали мне эти вещи, чтобы я мог в тюрьме пользоваться. Они их забирали себе. Ну, забрали планшет. Забрали наушники зарядки. Забирали вещи.